Я проснулся ночью от странного звука. Он был похож на то, как будто кто-то стучит в мою дверь. Я приподнялся на кровати и потянулся к телефону. Включив его, я увидел, что время было около 3 часов ночи. Подумав, что это, скорее всего, мне просто приснилось, я снова лег спать. Но не прошло и нескольких минут, как я снова услышал стук. Я резко открыл глаза и осмотрел всю комнату. И ничего особенного не увидел. Пошел проверять входную дверь. Посмотрев в глазок и ничего не увидев, вернулся обратно в постель. На следующий день, вернувшись с работы поздно ночью, я решил как следует отдохнуть и посмотреть какой-нибудь фильм. Закончив просмотр, я отправился спать. И вот уже сквозь сон отчетливо слышу стук во входную дверь. Казалось, можно списать все на усталость после рабочего дня. Но нет. Стук был отчетливый, громкий и точно в мою дверь. Посмотрел на часы. На них было где-то около часа ночи. Странно. Кто это может быть в такое время? Подумал я про себя, подходя к двери. Подошел, взглянул в глазок. Но, как и в тот раз, за ней никого не было. Списав все это на свою усталость, я пошел в туалет. И вот стою, делаю свои дела, как слышу такие легкие постукивания по двери. Вот здесь мне немного стало не по себе. Что за приколы такие? Подхожу в очередной раз к двери. Смотрю в глазок. Никого. Открыв дверь, вышел на площадку. Осмотрелся. Ничего подозрительного или странного не заметил. Только я собирался зайти обратно в дом, как замечаю открытый люк чердака. Странно. Когда я возвращался с работы, вроде закрыт был. Ничего больше не увидев, зашел обратно в дом. Больше ничего странного за эту ночь не происходило. Но когда утром я вышел из дома и начал спускаться вниз по лестнице, прохожу один пролет за другим и выхожу на улицу и вижу вот такую картину. Перед входом в подъезд стоит несколько полицейских и очень много жильцов с моего подъезда. С некоторыми знаком лично, поэтому решил подойти и спросить, что за внеплановое собрание такое. Подхожу к своему очень давнему товарищу и спрашиваю: «Привет, слушай, а что тут происходит? Что за собрание такое?» «А ты что, не знаешь? Позавчера в нашем доме 2 человека пропало. Ну, помнишь, эти молодожены с 3-го этажа?» «Ну да, таких помню. Так вот, мне сказали, что дверь в их дом была открыта, а на полу в прихожей красные пятна. Вроде пятна крови. Но ничего точно никто утверждать не может. Слушай, перебил я, мне вчера и позавчера кто-то ночью в дверь стучал. Несколько ритмичных стуков. У тебя не случалось ничего такого?» «Слушай, я думал, это только у меня такое. Буквально вчера ночью от этого проснулся. Встал, подошел к двери, посмотрел в глазок, а там никого. Что за шутки такие?» Подумал я и пошел обратно в постель. Только прилег и закрыл глаза. Как опять. Несколько ритмичных стуков. Но тут я уже не выдержал и громко их всех послал, кто бы это ни был. Я никого не ждал. Да и время было около часа ночи. Понятно. Слушай, раз такое дело, может, нам всем на камеры видеонаблюдения скинуться? Ну а что? Поставим их в подъезд и выясним, кто это шутки шутит. А с пропавшими пусть полиция разбирается. Но мне кажется, что никуда они не пропали. А народ, как всегда, панику на ровном месте устроил. Открытая дверь, кровь. Что только не придумают. Но как бы то ни было, было принято решение поставить камеры на 5-м, моем, и 1-м этаже. После того, как все было решено, люди начали расходиться в свои дома. Ну а я пошел на работу. И вот, иду уже под вечер домой. Открываю дверь подъезда. Поднимаюсь на 1-й этаж. И вижу, что камеры уже установлены. Ничего себе, уже висят. Оперативно. Обычно, если у нас что-то делается, то либо очень долго,
либо вообще никак. А тут я был приятно удивлен. Наконец-то узнаем, кто нам у двери по ночам стучит. И вот дальше начинаются события, которые просто повергли меня в настоящий шок и ужас. Время было около 12 часов ночи. Я пошел в душ помыться и уже начать готовиться ко сну. Захожу в ванную, включаю воду, как вдруг слышу стук во входную дверь. Громкий и намеренный. В этот раз меня это не на шутку разозлило. Вышел из ванной и подошел к двери. Посмотрел в глазок, но ничего не было видно. Видимо, кто-то свет в подъезде забыл включить. Ну или опять перегоревшая лампочка. Но не суть. «Кто там?» — сказал я в надежде услышать хоть что-то. Но в ответ молчание. Стуки прекратились. Вновь посмотрел в глазок. Свет в подъезде горел, а за дверью никого не было. Вновь махнув на это рукой, я отправился в душ, а после пошел спать. И вот только я прилег и уже начал дремать, как слышу тихие шаги на чердаке. Чердак, к слову, находится прямо над моей комнатой. И хоть шаги были и негромкие, слышно мне их было достаточно отчетливо. Блин, этот шум, конечно, можно списать на что угодно, но что-то в этих шагах было странное. Чтобы вы понимали, звук шагов наверху был похож на то, как будто кто-то крадется, останавливаясь и снова возобновляя шаг. Кто-то наверху явно не хочет, чтобы его услышали. Спустя еще несколько шагов все прекратилось. Шаги больше не раздавались. Но этой ночью мне крайне плохо спалось. Постоянно было чувство иного присутствия. Но уже где-то под утро мне все-таки удалось заснуть. Проснувшись где-то часов 10, я пошел на кухню сделать себе чай. На работу, к счастью, сегодня не надо было, так как работаю 2 через 2. Стою, пью чай, как раздается звонок в дверь. Да ладно, уже и днем доставать начали. Поставив кружку чая на стол, подхожу к двери. Открыв ее, вижу на пороге очень испуганного товарища. Ну, того, которому я предложил на камеру скинуться. «Слушай, что случилось? Ты как будто призрака увидел», — спросил я у него. «Привет. Помнишь про камеры, на которые мы деньги сдали?» «Ну да, помню». «Так вот, как только мы их купили, то прям в этот же день их и поставили. Ты еще на работе был, но не суть. В общем, как только мы их установили, решили, что изображения с них будут транслироваться ко мне на ноутбук. Ну, то есть смотрящим назначили как бы меня. Так вот, встаю утром и решаю проверить, что они там наснимали. Так вот, от увиденного меня чуть Кондратий не хватил. Пошли за мной. Ты должен это увидеть. Спускаемся мы по лестнице ко 2-му этажу. Иду и вижу, что товарищ постоянно нервно оглядывается, как будто очень чего-то боясь. Спустившись с 5-го на 2-й этаж, захожу в его дом. Мы заходим в зал, где стоял ноут. Товарищ садится и включают запись, сделанную прошлой ночью. И от увиденного у меня в горле встал ком, а руки затряслись. Стало неимоверно страшно. После этого я поверил во все. И в рай, и ад. В Бога и в дьявола. На записи было нечто. С огромными руками, худощавым телом. Вместо глаз огромные черные точки. Рта вообще не было. Вместо него огромное черное пятно. Оно медленно подошло к двери 1-го этажа и начало стучать в дверь. И тут на несколько минут свет погас. Когда он снова включился, мы увидели, что дверь настежь открыта. Далее товарищ переключается на изображение с камеры номер 2, которая направлена на мою и соседнюю дверь, а также захватывает и чердак. Так вот, сижу и вижу, как по лестнице на 5-й этаж медленно идет это существо и тащит за собой тело. На секунду оно остановилось и посмотрело прямо в камеру.
Клянусь, у меня чуть сердце на этом моменте не выскочило. Насколько мне было страшно, даже словами не описать. И ведь никогда в такое не верил, и думать не думал, что такое возможно. Эта тварь остановилась, начав пялиться в камеру. Через несколько секунд свет снова погас. Так вот что за стуки. Я слышал то и прошлой ночью. Теперь было ясно, кто их издает. После нескольких минут свет снова включился, и мы увидели открытый люк чердака. После увиденного я долго не мог прийти в себя. Так мы и сидели на диване перед ноутбуком, не понимая, что делать дальше. «Слушай», — начал я, — «вчера ночью эти стуки вновь повторились. Я подошел к двери, посмотрел в глазок. За дверью темнота. Я уже думал, открывать или не открывать. Хорошо, что я этого не сделал. Что-то меня уберегло в тот момент. Ведь кто знает, что бы со мной было, если бы я тогда открыл дверь. Жуть. Даже думать не хочу об этом». В общем, после товарищ позвонил в полицию и попросил их срочно приехать. Через минут 15 он уже показывал запись полиции. Те, в свою очередь, вызвали подкрепление. Было принято решение лезть на чердак. Что было дальше, я не знаю, поскольку сразу после этого вернулся в свой дом. Но, как потом мне рассказали, несколько полицейских поднялись на чердак. И уже там были найдены 3 тела. Молодожены с 3-го и молодая девушка с 1-го этажа. Того существа нигде не нашли. Запись с камер изъяли. И следующие несколько дней были просто спокойными. Ничего странного не происходило. На 3-й день я пришел с работы. Поднялся к себе на этаж. Зашел на кухню, сделал себе чай. Пью чай и думаю, что это за хрень? Убила 3 человек. И куда пропала после этого? Почему никто не начал расследование этого странного случая? Нет, приходили, конечно, брали показания, спрашивали, кто что видел. Но на этом как будто все. С тех пор прошло еще несколько месяцев, и я уже почти позабыл про этот жуткий случай. Пока вчера ночью не услышал несколько тихих стуков ко мне в дверь.